Итак, сейчас я вам прочитаю свой рассказ «Свист пороха в усталой тишине». День 1525. Город Н. Полдень. Утро было декабрьским, только без снега. Его не видели уже много зим подряд. Город все равно украшали лампочками, но свет они не давали. Электрику давно отключили, чтобы ничем не привлекать тех, кому не стоит знать, что здесь есть жизнь. Снаружи прокатился тяжелый гул. Это означало, что пороховые опять решили заглянуть. Семья странная, громкая, многодетная, пьющая и заезжающая иногда из соседней страны, так и не понявшая здешних правил. Они любили бросать в окна шашки, выбивать стекла, устраивать мелкое беспокойство. И все это было для них чем-то вроде старой семейной традиции. В городе их считали скорее несчастными, чем злыми. Общество однажды сильно их покалечило, и травма пустила корни, как сорняк, который никто не пытается вырвать. Когда пороховые собирались в гости, по улицам ходил специальный человек с огромным рупором почти чудовищного размера, с большим розовым сердцем в центре. Он предупреждал о возможных неприятностях. Предупреждал истово, без пауз, как будто бы сам надеялся, что его голос может что-то предотвратить. Но люди давно привыкли. Мамы в одинаковых бежевых пальто катали своих пластиковых младенцев, умеющих рыдать и испражняться горчицей. Бабушки на лавочках обсуждали Наталью, которая недавно заявила о смене пола на ламинат и получила за это 20 лет строгого режима. Тут же вспоминали соседа Марата. Выпил 7 бутылок мутного самогона элитного разлива, поссорился с приятелем, поранил его насмерть и отделался 3 годами. В одном из старых домов, трехэтажном, 12 квартир, жила Анна. Ей было вокруг 36, и она была слегка очень тучная, как она сама это называла, разговаривая о грядущих снегах, которых никто уже не знал. Каждое утро она сваливалась с своей старой тахты на пол, но не случайно, как может показаться. Она считала это упражнением, говорила, что так просыпаются утвердительнее, чем обычно. Живот смягчал падение, и ей это нравилось, ведь хоть что-то в этом мире было надежным. В то утро Анна, выполняя привычный ритуал, поднялась и отправилась готовить завтрак. Говорила, что сидит на диете, но диета на нее давно обиделась и ушла, поэтому на сковороде шипели 50 крысиных попок, аккуратно обваленных в панировке из костной муки все тех же крыс. Масло слегка разливалось по всей кухне, но она на это уже не реагировала. Тем временем человек с рупором все кричал свое предупреждение, говорил, что пороховые сегодня особенно свирепы. Впрочем, как и все 1524 дня ранее. Говорил, что лучше спрятаться, что день неблагоприятный, что опасность совсем рядом. Но Анна думала о хоккее. Она достала билет, который ей подарили, и решила, что упустить его – адский грех. Сирены, пороховые, 1525 день. Все это оказалось ей чем-то давно размытым и не особенно реальным. А вот хоккей – вполне осязаемая вещь, тем более доставляющая ей безграничное удовольствие, хоть она и не знала, что такое хоккей. Анна собиралась идти, и, возможно, пошла бы даже в том случае, если бы город Н, наконец, перестал держаться на своем старом упрямстве.